Кстати, вот эта фишка со светом, смотрите, как горит, и вон лампочка, и уже это не первый раз горит. Вообще бомба. Без нее тяжко шашлык жарить, особенно вечером. А вот это Михалыч вообще подсказал, на его канале увидел вообще, сделал. Ничего там особо сложного, но комфорта добавляет очень. Как говорит Михалыч, ребята, добрый день. Ну, показывай. Под чутким руководством Михалыча был сложен этот камин по проекту. Нашел канал этот «Пламя» и очень доволен. Вот. Залаживал основание качественно, все по инструкции, даже переусердствовал местами. Вот. Ну, иногда пришлось импровизировать. Вот. Там немножко по сантиметрам расходились. Вот. И так как это баня, приделал банную печь. Вот. Здесь изоляцию положил негорючую. Вот. И там сделал выход в один канал дымоход. Также сделал, так как и Михалыч в проекте, приточка наружная, но здесь не стал эти оставлять отверстия, а полностью вот здесь вот идет подсос воздуха и здесь. Ну здесь, наверное, думаю еще то ли поставить правило, то ли из кирпичей сделать такой бортик. Вот. Уже несколько раз эксплуатировал, топили дубом, в принципе, снаружи ничего не треснуло. Внутри там по швам мелкие трещинки, но это не критично. Приточка, все думал, как в банную печь сделать приточку. И идет канал под камином с улицы. Вот. И сюда придумал, сюда гофру одеваю. Сюда такую же вставку с нержавейки, немножко ее эллипсом сделал. И вот эта гофра металлическая одевается. И если уж совсем из помещения воздух не забирать, то туда все классно идет воздух. Изумительное. Вот. Камин сейчас растоплю. Сейчас покажу устройство, как там сделан дымоход. Здесь устройство вот такое получилось. Банная печь. Кому интересно, могу рассказать. Это парогенератор или пиф там в интернете. Здесь еще не доделано. Пушку Могола поставлю. Здесь все надо еще подвод воды делать. И вот дымоход идет в общий дымоход с банной печью. Здесь лист положил для того, чтобы не грелся воронка на потолке. Дымоход изолировал, старался уж совсем, чтобы ничего не сгорело. Там внутри, там видели, идет 150-я нержавейка. Потом она входит в 250-ю нержавейку, которая идет до самого верха. Эта нержавейка супервулом или вот этим, белым этим негорючим материалом обернута. Потом обложена выше потолочно-проходного узла шамотным кирпичом. Шамотный кирпич тоже этим обложен белым. Потом уже облицовочный. Плюс труба тоже обложена до самого верха, но там уже один облицовочный кирпич. Вот. В общем, пришлось к Михалычу обращаться, помимо того, что проект у него взял, обращаться за консультацией. Вот это онлайн-сопровождение. Мне очень понравилось, довольный, потому что уделял внимание, консультировал, давал рекомендации, отзывался всегда на мои просьбы. Так что, ребята, не такие большие деньги, обращайтесь, если будут проблемы. Без подсказок было бы мне немножко труднее это все делать. Так что консультант, наставник, сенсей вот такой. Всем успехов, дерзайте.
Ну и вот она, финальная сцена. Горит, трещит. В общем, колорит в бане одурительный. Представляете, сидеть напротив этой красоты и по чуть-чуть выпивать. Или просто выйти с парилки. Не выпивать, посидеть. Ощущения неописуемые. Были какие-то у меня вопросы с тягой, конечно, ну, в смысле, сомнения. Но вот этот двойной зуб, не знаю, как без него, но с ним в натуре реактивная тяга. Вот сейчас работает банная печь и камин. Тут у меня датчик тяги уже проверенный. Смотрите, да, туалетная бумага. Ее туда просто такое ощущение, что вместе сейчас со стопкой затянет. Ну и если, да, как там делают пацаны, в том числе Михалыч, дым, пацаны. Ну, бумага мешает, сейчас я ее уберу. Эх, джук. Так. То есть, так, как бы, чтобы видно было. Вот, если даже поднимаю, все туда. То есть, ну это уже далеко. Никакого поддымливания. Жарили шашлыки. Здесь вообще никакого запаха. На улицу выхожу, я представляю, соседей жаль. Слюни, запах. Ох, довольный как слон. Спасибо, Михалыч, тебе большое. Мужики, обращайтесь, не пожалеете.